Повсюду, даже на краю света, мне всегда хочется сесть на поезд. Ничего не могу с собой поделать. Это мой любимый способ путешествия. Сейчас я во Вьетнаме. Чтобы лучше узнать, что на душе и в сердце вьетнамцев, лучше всего сесть с ними на поезд. Это идеальный способ узнать их поближе. Почему? Смотрите. Система не изменилась с тех пор, как французы заложили первые рельсы в 19 веке. Ширина всего метр, тогда как у нас 1,45 м. Это значит, что быстро ехать нельзя, иначе он будет раскачиваться, шататься, терять равновесие. Поэтому сеть вьетнамских дорог одна из самых медленных в мире. Но для меня это весьма кстати, потому что нужно время, чтобы познакомиться с людьми и узнать страну. Поедем спокойно. Добрый день, здравствуйте. Спокойно, в ритме вьетнамских поездов. Под стук колес. Я сел на поезд в Хошимине, хотя вьетнамцы по-прежнему зовут его Сайгон. По пути к вокзалу первый сюрприз. Как истинный француз, я имел романтическое представление о Сайгоне, городе романа «Любовник» Маргерит Дюрас. Спокойном, медлительном. А это оказались экономические легкие всей страны с почти китайским движением. Первое, что бросается в глаза в городе, все передвигаются на мотороллерах. Едут целыми стаями, потому что только в Сайгоне 6 миллионов мотороллеров. Машины здесь почти незаметны. Забавно. Зрительно кажется, будто это опасно. Они выскакивают со всех сторон. Однако, на самом деле, атмосфера теплая. Люди спокойны, многие едут семьями, никто не гудит. Смешно. Однако в целом обстановка очень доброжелательная. Сайгон был столицей французского Индокитая до 1954 года, и в некоторых кварталах сохранился образ французской провинции. Вы видите Сайгонский собор Нотр-Дам. В те времена французы ставили себе целью произвести впечатление на вьетнамцев, показывая, насколько великой была французская цивилизация в плане архитектуры. И поскольку в те времена не стеснялись в средствах, все кирпичи для этого здания завезли из Тулузы. Первый кирпич заложили в 1877 году. И до сих пор можно видеть ярко-красный тулузский цвет. Хотя кажется, что это вокзал, но это почта. Вот городская ратуша, опера. Я же говорил, французский дух. А если будете внимательны, множество мелких деталей повсюду расскажут об истории этого города. Один небольшой фактик для фанатов. Тех, кто любит поезда. Если посмотрите внимательно на дорогу, то вы заметите там кусочек металла. Это начало всех начал, старт. Отсюда все начиналось. Извините, водители, это первая железная дорога во Вьетнаме. Она была заложена французами в 1881 году. Эта линия связала Сайгон с дельтой Меконга. По ней доставляли от реки различные товары, например, рис, ну и прочее. Добрый день. Вы видели, как раньше здесь ходили поезда? Я не помню то время. Но мне рассказывали, что дома были построены возле самой дороги. Примерно в 1,5 метрах. И когда проходили поезда, люди бежали домой, чтобы закрыть окна и ставни. Иногда из-за вибрации
отваливались ставни и разбивались окна. Еще несколько лет тому назад улицы не были заасфальтированы. Здесь проходили сражения, и до сих пор в разных местах можно увидеть рельсы. И еще одно. Говорят, что поезд сильно гудел, предупреждая о своем появлении. И люди бросались по домам из страха, что их задавят. Поразительная история. Большое вам спасибо. Ну что, пора ехать на вокзал. Вьетнамцы называют его «га». Это от французского слова «гар» – вокзал. Еще один французский штришок. Так что еду на га Сайгон. Как вы поняли, вьетнамцы привязаны к своим мотороллерам, поэтому они могут оставить его на стоянке перед тем, как сесть на поезд. Но для самых упертых есть служба – скутер на поезде, которая предлагает подготовку вашего мотороллера к поездке, его упаковку и доставку на поезде туда, куда вы направляетесь. Вы оборачиваете туалетной бумагой фару, но почему туалетная бумага? Для защиты нельзя, чтобы фара поцарапалась. Чтоб не поцарапалась. От царапин и других ударов. Роскошная услуга. А какая туалетная бумага? Двухслойная? Или другая? Да нет, годится обычная туалетная бумага. Но если будет влажно, она порвется? Нет, потому что мы проложили картон для дополнительной защиты. А что делаете с ними после того, как упакуете? После этого помещаем мотороллер в деревянный ящик для защиты от ударов на время пути. Ясно. Они там? Дальше? Да, верно. Пойдемте. На самом деле, перевозка мотороллеров на поезде – это уже роскошь. Места мало, стало быть, избранных немного, а стоимость доставки от Сайгона до Ханоя обходится в 14 евро. И это при средней зарплате вьетнамцев в 150 евро. Меня сразу же поразила еще одна вещь. Хотя Сайгон – это экономическая столица страны, вокзал тут крошечный. Надо заметить, что железнодорожную сеть лишь слегка подлатали после войны с США, и с тех пор она почти не развивалась. В итоге относительно небольшой трафик и впечатление такое, что ты на небольшом провинциальном вокзале. Можно пройти по рельсам без угрозы попасть под поезд. К тому же есть время. Поезд опаздывает на 3 часа, но все улыбаются, никто не обращает внимания на это. Все нормально. Во Вьетнаме поезд нужен не для того, чтобы доехать быстро, а чтобы преодолеть большое расстояние, не пользуясь загруженной и сложной автодорожной сетью. Скажите, сколько времени ехать до Дананга? До Дананга? Чуть более 20 часов. 20 часов? Почти. А нет поездов более быстрых? Быстрых? Сейчас подумаю. Лучше сесть на поезд СЕ-4 или СЕ-6. Они быстрее, чем этот. Вот. Быстрее этого? Этот поезд соединяет напрямую Хошимин с Ханоем. Он быстрее, но дороже. А этот дешевле? Да, дешевле, и он более аутентичный. Ясно, тогда я поеду на нем. Хорошо. Вы едете со мной? 20 остановок? Ну вот, поехали. Я собираюсь пересечь Вьетнам с юга на север на поезде. Первый этап – Дананг. 1000 километров к северу от Сайгона. Поезд на 13 часов ушел. В конечном счете почти на закате, но это не страшно. Хошимин, Дананг. Забавно. Поднимаешься в вагон и видишь сплошные улыбки. 17 часов в пути. Долго, зато есть время на пару-тройку знакомств. Я уже ощущаю знакомое легкое возбуждение от предстоящей поездки на поезде. Знаете, это одновременно радость от того, что впереди меня ждут незнакомые места, но также радость от нахождения внутри поезда, который на время превращается в отрезанный от всего мира пузырь. Проезжаем Меконг. Пузырь, в котором есть время помечтать. Вот самый лучший момент, когда наступает ночь. Не знаю почему, но начинаешь прислушиваться к звукам поезда. Вот что рождает мечты. 2 главных города страны – Сайгон и Ханой
соединяет изрядно потрепанная одноколейка. Скорость не больше 50 км в час. И у меня есть время спокойно поболтать с вьетнамцами. Вы были с визитом в Сайгоне? Ездила к сыну, который работает на железной дороге. Он работает на поезде. Нет, он занимается рекламой железных дорог. Ясно. И вы можете путешествовать бесплатно. Нет, не бесплатно. Зато вас повсюду встречают с улыбкой. Вас встречают с улыбкой, потому что вы сами улыбаетесь. Улыбка – это нечто миролюбивое. Самое прекрасное, что мы можем предложить другим. Вьетнамская поговорка гласит, что во время встречи улыбка – это самое драгоценное, и она запоминается лучше всего. А почему вьетнамцы улыбаются лучше других? Потому что мы, вьетнамцы, очень чувствительны к подобному. Это наша чувствительная сторона. К тому же здесь такие романтические пейзажи. Это сказывается и на характере людей. Мне показалось, что улыбка также своего рода защита вьетнамцев, когда им надоедают. Я не имею в виду наш случай, но они улыбаются. Часто это первый рефлекс. Есть разные виды улыбок, но если даже считать улыбку средством защиты, то ведь она никого не убивает. Отлично. А можете показать мне защитную улыбку? Нет, это невозможно. Чтобы вышло естественно, нужна соответствующая ситуация. Тогда я приму злой вид. Но я знаю, что вы притворяетесь. Вот, есть чуток защитной улыбки. Вы меня смешите. Отлично, вы тоже меня рассмешили. Спасибо вам большое. Спокойной ночи. Suko? No. Yeah? Suko no why, yeah? Suko no yeah. Ночь тут – это состязание поз для лучшего сна на жесткой деревянной скамейке. Поскольку я еще не натренировался для сна на деревянной скамейке, то проснулся рано утром, что позволило мне найти Чунгу и Чангу, двух очаровательных сонных малышек. Я не знал, что есть буддистские монашки. Конечно, есть монахини-буддистки. Они есть везде, даже во Франции. А почему вы захотели стать буддистами? Потому что приятно быть буддистскими монахинями. Этот статус приносит удовлетворение, потому что мы помогаем другим. Например, мы учим людей превращать их страдания в радость. Превращать страдания других в радость? Помогаем людям, учим их преодолевать собственные проблемы и страдания. А как именно? Например, если вы испытываете гнев, вам нужно высказать и выразить его. Но эти слова продолжают наполнять вас гневом, и он продолжается. И тогда нужно сосредоточиться на чем-то другом, на дыхании, например. Простое действие. Вдох, выдох. Думайте только об этом, сосредоточьтесь на нем. И если вы попробуете это сделать, то увидите, что вскоре ваш гнев начнет утихать. Есть много разных методов. Дыхание, медитация, дзен. Вы, кстати, можете провести пару дней в нашей пагоде, в Хюэ, и будете удивлены, увидев, каким счастливым станете. Мне уже хочется туда поехать. Я бы с радостью поехал с вами в пагоду. Правда? Видя, какие вы красивые, радостные, сияющие, веришь, что это может получиться? Конечно, получится. Посмотрим. Мне захотелось поехать с вами.
Вот почему поезда во Вьетнаме столь неторопливы. Одно из редких мест, где поезда могут разъехаться на главной ветке страны, между Сайгоном и Ханоем. И наоборот. Поэтому поезда стоят и ждут здесь друг друга. Таких мест мало. Отсюда и медлительность. Мы стоим уже 20 минут. Попробую выяснить, в чем дело. Тук-тук. Синтяо, можно подняться? Что происходит, шеф? Почему ждем? Кажется, поехали. Подождете? Подождите, без меня не уезжайте. Закрыто. Да еще дождь. Ну вот мы прибыли в Дананг. Владельцы мотороллеров выгружают свои любимые игрушки, а я после ночи без сна решил немного шикануть и взял скутер с шофером. Я еду навстречу с месье Тьеном где-то в лесу. Месье Тьен любит это место всем сердцем, живет в одном ритме с ним. Он эксперт. Мы находимся в одном из самых невероятных мест Вьетнама, на руинах главного религиозного центра королевства Чам-Мисон. Потрясающее место. Ощущение покоя. Нечто большего, чем тишина. Это всегда так. Индуистские храмы всегда строились в отдаленных местах, в самом центре природы, потому что это место духовности, возможности прямого контакта с божествами. К тому же, как видишь, это место окружено горами. И сюда есть только одна дорога. Невозможно остаться равнодушным к тому, что тебя окружает. А поскольку горы образовывают изолированную арену внутри, твой взгляд всегда устремлен на небо и богов. Чамы были морским народом, рыбаками и пиратами. Королевство процветало в нынешнем центральном Вьетнаме со 2 по 15 века. У чамов было мало земель. В основном они занимались морской торговлей с Индией, поэтому на их культуру сильно повлиял индуизм. Что вы любите в этом месте? Что вам больше всего нравится? Потому что тут поистине волшебная атмосфера. Трудно ответить на такой вопрос парой слов, но мне кажется, что после стольких лет, прожитых здесь, я стал лучше понимать прошлое, стал ближе к истине, стал счастливее. Здесь, в окружении этих форм и мотивов, скапливается некая мощная сила. Нет ничего застывшего. Все в состоянии постоянного преображения. А можете показать пример этого среди камней? Вот, например. Здесь мотив и фигура полностью завершены, вылеплены. Но в то же время здесь остается незавершенная скульптура. Видишь? Различим лишь контур. Верно. А на последнем только барельеф. А почему художник оставил свой труд незавершенным? В этом отражена идея индуистской философии, которая отрицает абсолют, потому что он означает конец всего. То есть нельзя завершать что-то, доводить до конца, потому что это смерть. Такова идея? Не совсем так. Объясню на пальцах. Представь себе гору и тропинку на вершину. Как только ты достигнешь вершины,
ты неизбежно начнешь спуск. Значит, это модель для тех, кто увидит их возможность передать смысл. Всегда нужно продолжать путь, так? Здесь ни один мотив не повторяется дважды. Можно иногда подумать, что они идентичны или симметричны, но на самом деле это не так. Это означает, что каждое новое поколение не должно быть похоже на предыдущее. Если это случится, будет катастрофа. Все беспрерывно меняется и развивается, но без повторения. Вот, смотри, здесь то же самое. Одна статуя завершена, другая лишь обозначена. Да, то же самое. То же самое. Та же идея, которую можно встретить во всех индуистских сооружениях. Равновесие между тем, что завершено, и тем, что должно состояться. Подобное позволяет сделать вывод, что за этим стоит подлинная мысль, философское утверждение, и в этом ничего случайного. Мне нравятся эти моменты, когда друг рассказывает вам поразительные истории, стоя среди фантастического и успокоительного декора. Драгоценные моменты. Я снова отправился к вокзалу Дананга вдоль берега моря и достаточно неторопливо, чтобы осталось место для вероятных неожиданностей. Синтяо! Что вы там делаете? Рыбу ловлю. А не опасно делать это на корзине? Нет. А можно порыбачить вместе с тобой? Да, если хочешь. Здравствуй, как тебя зовут? Лан. Лан? Я Филипп. Ты каждый день рыбачишь здесь? Это твое место? Да, здесь мое место. Чуть дальше. Очень устойчивая штука. Смотрите. Я поражен. Такое впечатление, что я в скорлупе яйца. А как ты рыбачишь? Что ты положил туда? Пшеничную муку. Мука привлекает рыб? Да. А какую рыбу ты ловишь этим? Называется кадой. Невероятно. Он насыпал муки в стакан и ждет рыбу. Никогда не видел такой способ ловли. А долго ждать? Минуту, не больше. С ума сойти. Если привезу этот метод в Европу, обогащусь. Нужна лишь мука и минута ожидания, чтобы поймать рыбу. Однако прошло уже больше минуты. Ну, может, она не голодная? А сегодня они сытые. Не повезло. А если я раскачаю лодку, это их привлечет? Движение. Можно попробовать, но лучше пошуметь, чтобы разбудить их. А чем можно пошуметь? Веслами. Веслами? Да, постучи по воде. Ага, надо постучать по воде. Вот так? Впервые привлекаю рыбу, устраивая шум. Что за ерунда? Надо мной будут смеяться все рыбаки мира. Обычно же все наоборот. Получается? Понял. Понял? Нужно разрезать воду, а не бить плашмя. Ладно, ясно. Нет. А как ты шумишь, когда ловишь рыбу один? Вообще-то не обязательно так сильно шуметь. Пары-тройки ударов хватает.
А о чем ты думаешь, когда ждешь, а рыба не клюет? Я ни о чем таком не думаю. Когда становится скучно, переписываюсь с друзьями. И долго ты рыбачишь? Рыба! Получилось! Рыбка! Хорошая рыба? Да, хорошая. Особенно если самка. А откуда ты знаешь, что это самка? Сейчас это неизвестно. Узнаю, когда съем. А, понял. Придется поделить ее на двоих. А то я уже проголодался. Очаровательный маленький рыбак. Такие встречи случаются, потому что я не люблю готовить свое путешествие заранее. Минута в минуту. Тогда не остается места для неожиданностей. А если избегать плохих сюрпризов, тогда у вас точно не будет приятных. Переполнен. Я еду в имперский город Хюэ. Мне любопытно взглянуть на него, потому что Хюэ – это Вьетнам императоров до коммунизма. Город расположен еще в 100 километрах севернее. Дананг, Хюэ. 5 часов на поезде. Есть время для парочки сюрпризов. Забавно, это продавщицы? Они стоят на рельсах. Поезд остановился. Неясно, он остановился ради них, или они заранее знали, что он остановится. Новая остановка и снова продавщицы. Я не понимаю, откуда они берутся. С ума сойти. Мы в чистом поле. Они здесь. И это те же самые. Значит, они сели на поезд, только не знаю где. Поезд отправляется. Они садятся. Глазам не верю. Они залезают на крышу. Все-таки торговля – опасная профессия. Эти продавщицы едут зайцами. Их примерно 30. Они не имеют права торговать, поэтому им приходится прятаться на маршруте. Если сядут в поезд, их тут же выгонят. В основном это местные бедные девушки. Они работают всегда на одном участке извилистого маршрута, где поезд часто останавливается. Вы что, тоже полезете на крышу? Да, прицеплюсь и заберусь. А не бывает несчастных случаев? Да, разумеется, бывают. Даже погибают люди. А вам не страшно? Вы занимаетесь этим каждый день? Мне страшно, но приходится. А почему вам приходится? Поехали. Потрясающе смелые девушки. Скромные, не любят говорить на камеру и всегда улыбаются. Печально, что они вынуждены с таким риском зарабатывать на жизнь. Нет? Вам не кажется? У некоторых из них есть профессии, но они не могут прожить благодаря ей, и приходится подрабатывать. Конечно. А вы тоже этим занимались? Нет, это слишком опасно. У каждого своя профессия, но мне было бы страшно. Продавщиц становится меньше. Мы покидаем их сектор. И им приходится пересаживаться на крышу поезда в обратном направлении. Вот и Хюэ. Имперская столица Вьетнама до 1945 года. Построен на берегу ароматной реки Хьюнг. Вьетнамцы и туристы обожают этот спокойный город, потому что это историческое наследие страны. Некогда он был вотчиной нгуенов. Сначала они были князьями,
Затем стали имперской династией, которая правила Вьетнамом с 1802 года. А это их цитадель, вдохновленная пекинским запретным городом, 520 гектаров, изначально 50 строений. Здесь жили все – император, принцы, их семьи и 100 императорских наложниц. Цитадель была сильно разрушена в 1968 году, во время одного из переломных моментов войны во Вьетнаме. Наступление Тет, когда вьетконговцы засели в крепости и 2 месяца сражались в осаде с американцами. Только в 90-е годы с ростом туризма началось восстановление комплекса. Я сразу же почувствовал безмятежность в тех местах, что не были разрушены. Все продумано. Высота зданий. Каждая форма и каждая тропинка демонстрируют стабильность и душевный покой. Вот 9 династических урн, каждая весом 2 тонны, тяжелые и устойчивые. Они символизировали собой мощь и устойчивость империи Нгуен. Если хотите знать, как выглядели эти нгуены, достаточно зайти в посвященный им храм. В центре, само собой, основатель Тхэто с дарами вокруг портрета. Ему даже подносят золотые и серебряные слитки. На мой взгляд, они поддельные. А рядом его сын, который вел насыщенную жизнь. У него было 30 жен, 300 наложниц и 142 ребенка. Это не пошло ему на пользу, и он умер молодым. Разные императоры из рода Нгуен похоронены вокруг. Это гробница Зыктонга, который заставил 3000 человек сооружать свой мавзолей в течение 3 лет. И здесь снова ощущение покоя и безмятежности. Последние ворота перед гробницей, что, естественно, вызывает легкую дрожь. Чтобы зайти в гробницу, нужно пройти мимо бронзовых ворот. Почему бронзовых? Потому что у них была физическая способность задерживать злых духов. Злой дух не пройдет через бронзу, отскочит. Но если какой-то хитрый злобный дух и сумеет проникнуть через них, то тогда, бэмс, он врежется прямо в символ счастья. А с другой стороны, по ту сторону счастья, наконец-то гробница. Но Зыктонг похоронен не здесь, а в тайном месте, чтобы никто не разграбил его могилу. 200 человек, участвующих в похоронах, были казнены. Ну что ж, придется покинуть мир императоров. Я спешу навстречу с юной буддистской монахиней Чунгой, которую встретил в поезде по дороге сюда. В Хюэ почти 100 пагод, а у меня адрес на клочке бумаги, и найти место сложно, потому что во Вьетнаме редко пишут названия улиц. Я подумал, что мне повезло оказаться в подобном месте. Редко, когда можешь попасть внутрь женского монастыря на краю света. И все потому, что мы понравились друг другу на скамейке в поезде из Сайгона. Мне жутко хочется узнать, как живет Чунга и ее сестры. Это и есть монастырь? Твой монастырь? Да, мы живем здесь. Они готовят трапезу. А что там? Овощной бульон. Любишь готовить или не очень? Да, люблю. Мне нравится, потому что готовка – это искусство. Искусство? А как это? Хотя, как видишь, наша кухня не столь уж хороша. Важнее всего настроение и счастье, которое вкладываешь в пищу. Когда готовишь, нужно делать это от всего сердца, с чистой душой, чтобы те, кто будут почиваться, также ощутили счастье. А здесь мы отбиваем грибы, прежде чем их готовить. А этот аппарат? Скалка для грибов? Нет, это пестик, но мы пользуемся им для отбивания грибов. Я боюсь пробовать, потому что если я недостаточно счастлив, то рискую занести несчастье в грибы. Да, верно.
Но если начнешь, почувствуешь удовлетворение и заметишь, что становишься счастливее. Но ведь трудно понять, счастлив ты или несчастлив. Нет, это не трудно. Когда ты несчастлив, ты не можешь улыбаться. Ясно. Тогда могу трогать грибы. А мне нужно думать о ком-то конкретном или просто о девочках в монастыре? Лучше думать обо всех людях. Гриб почувствовал нечестный удар и сбежал. Убежал. Ладно, повторю. Самое важное в том, чтобы сконцентрироваться на том, что делаешь в данный момент. И если работаешь с грибами, думай только об этом, не позволяй разуму отвлечься. Когда я буду отбивать грибы, думая о том, что творю благо для других, и у меня заболят колени, потому что я не привык сидеть, как вьетнамки, что произойдет? Тогда лучше идти со мной. Проверим суп. Колени. Суп со стопроцентным счастьем должен быть вкусным. Да, вкусный. Просто супер. Время медитации. Этот ритуал 50 живущих в монастыре женщин выполняют по несколько часов в день. Они пришли в пагоду в основном юными. Некоторые попали сюда в возрасте 12 лет. Хотя мне он кажется слишком юным, чтобы выбрать монашескую жизнь осознанно. Большинство ответило, что если бы повернуть время вспять, они повторили бы этот путь, потому что юный разум легче приспосабливается. Он более восприимчив к знаниям, которые поведут его по дороге мудрости. Сестры свободны в выборе. Они могут покинуть пагоду, если их не устроит такая жизнь. Их не заточат в монастыре. Если они пожелают, то смогут даже вернуться. Правила здесь строгие. Никаких мужчин, никакой сексуальной жизни, спиртного. Жизнь расписана по минутам. Занятия должны смягчать тело и разум, чтобы они могли взаимодействовать каждое мгновение. Цель – пребывать постоянно в каждый прожитый миг в ясном сознании и безмятежности. Время трапезы. Мы собираемся здесь на трапезу. Полная тишина. Да, мы не настроены на разговоры во время еды. Обед. Всего 3 кастрюли на 50 человек? Мы мало едим, чтобы чувствовать себя комфортно во время вечерней медитации. Одного котелка хватает на 50 человек. Еще останется, сам увидишь. Это полезная диета. Если есть много, будешь трудно размышлять, не так ли? Да, когда много ешь, труднее дышать. А ночью не возникает голод? Нет, мы уже привыкли. А день длится с которого часа до которого? Мы встаем в половине 4, а ложимся после последней медитации в 10 вечера. С половины 4 до 22? Так мало спите? Мало едите, мало спите. Что-то мне расхотелось становиться буддистом. Признаю, что был счастлив в нашей встрече в поезде. Я тоже была рада с тобой познакомиться. У тебя такое лучистое, счастливое и улыбающееся лицо, что я не знаю, почему ощутил покой рядом с тобой. Потому что я этим и занимаюсь. А кто свел нас в поезде? Будда? Господь или... Ну, это, наверное, судьба.
Желаю тебе много счастья. Надеюсь, что ты останешься такой же счастливой и лучащейся на всю жизнь. А я, в свою очередь, желаю тебе радости, а также найти счастье. Главное, не забывай улыбаться каждый день. Помни, как только встанешь, сразу улыбайся. И все будет хорошо. Ладно, для этого буду вспоминать твой образ и улыбку. Большое тебе спасибо. Тебе большое спасибо. Огромное спасибо. Хюэ, Ханой. Помня улыбку Чунги, я сел в ночной поезд и отправился в Ханой, столицу страны. После ночной поездки мне не терпится открыть для себя этот город с тысячелетней историей, что просыпается рано. 6 утра. Как только показалось солнце, все уже на ногах. Все поезда, отходящие с вокзала Ханоя, проходят через эти единственные ворота по одноколейке. Им приходится пересекать эту переполненную улицу. Затем проложить себе путь по городу, между домов, а иногда рядышком с ними. В чем недостатки и преимущества жизни возле железной дороги? Мы видим, как поезда проходят рядом, а по ночам они жутко шумят. Вы живете слишком близко, в 2 метрах фактически. А еще пассажирские поезда проезжают очень медленно, а товарные длинные и шумные. Ясно. А пассажиры машут вам руками. Может, вы успеваете чем-то обменяться? Да, мы им машем. Правда? И они отвечают? А вы посылаете им воздушные поцелуи? А машинист заметит, если вы вдруг окажетесь на рельсах. Он замедлит ход, даст предупредительный сигнал, да? Да, конечно. Иногда он специально ждет, когда я окажусь рядом, и сигналит так, чтобы я подскакивала. Вот, пожалуйста. И верно, тепловоз оживляет атмосферу. Ну а потом все успокаивается. Иногда по утрам, когда я еще сонная, подхожу к путям, и когда поезд проезжает, меня это сразу будет. Понял, это ваш будильник. Способ начать ваш день как по рельсам. Да, верно. Ханой. Я не ожидал увидеть такой город. В высшей мере симпатичный и человечный город. С вьетнамцами, которые любят жить и заниматься делами на улице. Мы находимся в старом Ханое. Квартал был основан в 15 веке. Ширина домов не больше 3-4 метров. Здесь все для людей. Чувствуешь себя здесь хорошо. У каждой улочки своя специализация. Например, эта улица медных изделий. В начале справа была улица жестянщиков. Здесь, на этой улице, работают с бамбуком, а слева улица лекарственных трав. Всего здесь 36 специализированных улочек. Поток скутеристов не ослабевает, но, как всегда, со спокойствием и уважением. А я нашел улицу религиозных подношений, одно из самых удивительных мест Ханоя. Они покупают банкноты. Добрый день. Синтяо. Добрый день. Говорите по-французски? Да, Вы покупаете банкноты? да. Долларовые чеки и банкноты по 1000 евро. 1000 евро?
Да. Да они же не настоящие. Нет, конечно. Это для мертвых. Мертвых? То есть... Наши предки умерли давным-давно. А мы сожжем эти деньги для них. Вы сожжете поддельные банкноты для предков? Да. Это одна из наших традиций. Еще домики. И что вы делаете с домиками? Сжигаем. Сжигаете дома? Да, дома. А машины? И машины, и телефоны тоже. И правда, это же телефон. Еще украшения. Да, и украшения тоже. Вы сжигаете, думая, что это все попадет к мертвым? Да, и мертвые смогут использовать это на том свете. Сжигая банкноту в 1000 евро, вы как бы совершаете банковский перевод в загробный мир. Да, именно так. Я-то думал, что умерев, можно жить спокойно, не думая о деньгах. Так все налажено. Возможно, европейцы так думают, но мы, азиаты, считаем, что они живут там так же, как и мы. Уж не знаю, хорошая это новость или нет. Так что вы купите? Евро? Да, евро. Ну и еще золото. Слитки золота? Да. Да вы завалите их деньгами. Ладно, позволю вам сделать покупки. А можно мне пойти с вами? Я имею право взглянуть? Дуонг и Тан повели меня к себе. Это редкая удача, потому что вьетнамцы стесняются приглашать чужаков в свои зачастую крошечные дома, где вместе живут 2-3 поколения. Это ваш сын? Привет, малыш. 5-й этаж. 5-й этаж. Я не понял, как устроен дом. Тут много уровней, и разные члены семьи живут на разных уровнях? Да, на разных. Любопытно. Одна лестница ведет во все квартиры? Да. А это семейный алтарь. Семейный алтарь? Ясно. Это здесь вы преподносите бумажные дары предкам? Да, здесь. Здесь есть фрукты. Что еще? Фимиам. А что тут еще? Цветы. Цветы, печенье. Да, и спиртное. Вот как ваши предки тоже закладывали? Да. Ясно. А это разрешено? А каков риск для цивилизации, для общества? Если мы забудем предков, прекратим их почитать. Не будет счастья. Не будет счастья? Я впечатлен, потому что это очень важно. Но вы сказали, что будете сжигать банкноты. Вы сожжете их тут? Нет, не здесь. А где же? На дороге. А когда вы сжигаете их вот так, вы хотите передать предкам какую-то мысль? Или вы просто сжигаете? Нет, никаких мыслей нет. Просто нужно сжечь. Обязательно вы должны сжечь банкноты, или я могу их сжечь для ваших предков тоже? Вы тоже можете сжечь. Могу сжечь банкноту? Да. Я редко сжигаю банкноты в 100 евро. Напоминаю, они поддельные. Хотите еще? 500 евро меня смущают. Хотя это наслаждение. Однако, посмотрите, все на улице считают это нормальным. Это нормально. Все семейные люди так делают. А как вы узнаете, довольны ли ваши предки этим подарком?
Мы чувствуем, когда они довольны. Наверное, они там в восторге. Да. Любопытно, когда я смотрю на всех вас, с предками, дедушкой, вами, мне думается, что вот такие крепкие семейные узы и являются одним из секретов вьетнамской улыбки. Возможно, это ваш секрет счастья? Очень может быть. Правда? Да. Я думаю, что это придает силу нам, вьетнамцам. Это называется солидарность членов семьи и всего сообщества. Это дает нам силу. Но вот мое путешествие по Вьетнаму закончилось на этих коротких жизненных моментах на улице Ханоя. Больше всего я обожаю в этой стране то, что при каждой встрече, каждом обмене, мне казалось, что мы можем легко прикоснуться к самым глубоким вещам. Словно поиск благополучия, хороших отношений друг с другом здесь обычное повседневное занятие. Мне кажется, что в душе вьетнамцев улыбка, как можно более частая, важна не столько для других, сколько для них самих. Улыбка – это средство пропустить различные события и встречи через фильтр спокойствия. Улыбка – это их розовые очки. Учитывая, что Вьетнам пережил в своей истории ужасные моменты, в том числе недавно, возможно, стоит поверить в этот вьетнамский метод. Их искусство делать жизнь легче и приятнее.